И уж надеюсь, ты меня в этом городе не опозоришь? Нет, отец. А ты, Мария, старайся выглядеть хорошей женой. Не хочу, чтобы обо мне мужики думали, что я какая-то размазня, и у меня жена такая. Да. Все, вылазим, разгружаемся. Быстрее! Можешь пока изучить хоромы. Это единственные хорошие, которые у тебя будут в твоей жизни. Так вот какая у меня комната. Хоть что-то есть. Мелкий, иди гуляй пока что, пока можешь. Да, отец. Что ты там делаешь? Ты вообще... О, Господи, ты не ушибся? Да, не, нормально. Ну ладно, я тогда пойду. Привет. Как тебя зовут? Не твое дело. Ну, может, ты скажешь, если не секрет? Ну скажи, ну пожалуйста. Отвали уже. Ну ладно. Ой, сколько раз я говорил тебе не лезть, когда я что-то делаю. Что такое, мам? Сынок, ничего, не обращай внимания. Не обращай внимания, малец. Мама, все хорошо? Да, сынок, да. Твои родители ссорятся. Не твое дело! Что там долго? Достали уже вечно ссориться. И так каждый день. Постоянно. Что за шум? А? Ты кто такой? Что вы здесь делаете? Сборы у нас здесь. И вообще не твое собачье дело. А можно с вами? Сначала докажи, что сможешь с нами вообще тусоваться. Сразись с самым сильным. С Максом. Вон с тем? Да, да.
Ты победил? Да. Отлично, ты принят. Завтра можешь идти на сборы. А теперь гуляй. Вот это здорово! Меня приняли в банду. Я сильный. Блин, нужно домой торопиться. Папа сказал гулять всего час, а я уже 2 гуляю. Ему пришлось спать на балконе, потому что отец опять наказал его. Он был не в здравии, опять избил мать. Это не могло продолжаться долго. У Максима уже трепались нервы. Он не знал, что ему делать, и выхода не было, но нужно было как-то жить. И теперь он должен будет отвечать за свои слова. А сможет ли он? Решать только ему.